ТРК «Кварц». Следующая остановка – Рынок. Рынок. Следующая остановка – улица Стекольникова. Остановка улица Стекольникова. Следующая остановка – Центральная больница.
Остановка бульвар Льва Толстого. Следующая остановка – сквер подольских курсантов. Остановка – сквер подольских курсантов. Следующая остановка – архив Министерства обороны. Остановка – архив Министерства обороны. Следующая остановка – школа номер 18.
Следующая остановка – магазин «Маяк». Остановка – магазин «Маяк». Следующая остановка – Ленинградская улица. Остановка – Ленинградская улица. Следующая остановка – улица 43А.
Швейцарии. Оплата произведена. Оплата произведена. Следующая остановка – Красногвардейский бульвар. Красногвардейский бульвар. Следующая остановка – Юбилейная площадь. Ошибка считывания. Оплата произведена. Остановка – Юбилейная площадь. Следующая остановка – Почта. Следующая остановка – Беляевский проезд.
Остановка кафе «Лакомка». Несколько литров воды. Серьезно? Три мандарина. Что не так? Остановка кафе «Лакомка». Знаешь, сколько стоит мне этот брелок? 7000. Это киплинг 11-го года. Да, с девочками разные. С Тайваня. Это из Питера. Смотри, он мне идет типа. Следующая остановка город Электросеть. Я помню, до Артура, Артур таскал, кидался в рюкзак. Этот Бесик, он ходил и все по школе. Остановка город Я Электросеть. помню, как мы с Артуром в туалете, его из одной кабинки в другую ёршик кинул. И попал ему по башке, он потом помылся. Это невозможно пить после таблеток. Конфетки. Не замерз. Следующая остановка школа номер 18. Я только до 6. Он сразу пишет, кого провожаем, Артура или меня? Давай Артура. Порог. Я хочу быть Артуром. Давай, я Это тоже. же прикол. Мы с ним общаемся сколько, 3 месяца. О, я вот. И только в интернете. И вчера я его просто увидела на мост, специально вообще не видела. Да я еще Со- даже со- когда со- увидел со твой рост, я спины. испугался. Со спины я его не видела, все. Так что понятия не имею. Но он такой нормис, но только одевается как игрок, короче, он такой нормис, но игрок. Да я еще когда тоже такой рост увидел. А я что-то не дорос. Кстати, надо Версачи, у меня есть дома ремень Версачи оригинальный. Версачи Эрос. Мне только показался модельный. Даник его. Весь Даник. Смотри, есть чел, он тоже его очень сильно любит. Вот. Есть меня друг, он тоже ее очень сильно любит. Альберкин? Да. Альберкин. Вот, это, короче, слушай, ты говоришь, очень сильно кишлака, иду пошлую море, тоже, типа, не нет, но он очень сильно. Ой, фу, я таким же буду молчать. У меня есть фотка сейчас. Еще он предлагал сейчас 3 раза, 3 раза его отшила. Ну, немножко. Я пошла на место. Нет, это встречаешься с ним. Вот. Вот, я его пытаюсь как-то, чтобы он был не настолько активный. Самый сложный,
гостиницы. Следующая остановка – гостевой. Оплата произведена. Нет, куда не держись. Следующая остановка –